Короче, сейчас 7 утра, гоню стрипчик в Минск, плохо видно, поэтому через полчасика уже посветлеет. Я надеюсь, сегодня кайфово покатаемся, хотя сейчас подморозило немного, ну утро, 6 марта, посмотрим, что будет в Минске, но вроде бы стоит плюс 7 погода, поэтому я надеюсь, кайфово покатаем сегодня. Едем к метро. Сейчас поедем на Калинина, там встретимся с челами и поедем в райд-скутерс покупать колесики новые. И поедем, скорее всего, катать на столе этого в парк, если будет сухо, и, возможно, еще по спотам покатаем немного. Приехал туда, куда мне нужно. Сейчас, короче, дождусь ребят и поедем в райд-скутер. Если честно, в Минске тоже существует много конченых дорог. Вот я еду сейчас по ним. Даже что здесь асфальт, ну, он уже старенький. Ой, блин. Иду в школу к челам, чтобы забрать их, и походу мне еще придется подождать нормально так времени, потому что у них еще уроки будут, наверное, еще где-то час придется подождать, и потом надо лететь сразу же за колесами в райд-скутер, потому что мои уже убиты вообще в ноль. Поэтому сейчас я подойду в школе и надеюсь, они выйдут скоро и побазарим с ними и решим, куда поедем. Вроде все высыхает, поэтому кайфово и сегодня не особо холодно. Во, ребят, смотрите, какой здесь асфальт. По нему даже невозможно ехать. Ну, как бы можно. В принципе, если скатываться, можно ехать по такому асфальту. Но не особо кайфово будет. Особенно, если у вас новые колеса, стирать на таком асфальте такое себе. Школу. Как-то она очень старо выглядит. Если честно, у нас в городе поновее школы выглядят. Ну, в принципе, похрен. Ну, вообще, я даже не понял, что это школа. Сейчас подождем челов. Капец. Жалко, что мне еще целый час ждать и хрен знает, что делать. Хотя, если бы это был выходной, мы бы могли уже ехать кататься. Было бы кайфово, а так хреново. Челы, короче, смотрите, как начинается день в Минске. Вот с такой вот грани дикой за школой. Поэтому сейчас будем кататься здесь, на таком пиздатом флоту. Я думаю, вообще кайфово покатаюсь. Домой. Паркер готовится чисто по стриту. А ты наверх сразу, на коленнике? И ты поедешь, типа, сразу на коленниками? Ну так всегда едешь? Да. Мне же вправо на колено, блядь. Ну я знаю, ты же говорил. Бля, ты не... Бля, я... А я вон без защиты, похрен. Почему я не прогрессирую? Потому что защиту не ношу. Сейчас покажу тебе, что за хуйня. Да ты вроде... Я не... А, ну ты не показывал вроде. Ты показывал, хуй знает. Да нахуй ебаться. Заебёшься, ты поднимаешь. Нихуя, это так резали, блядь, ебануться как? Да. Алло, сучка. Алло. Да. Дома. С Никитой? Нет, блядь, с мамой.
Моя мама это у себя дома. Подожди, блядь, она мне говорила, что на работе. Мать, какая у тебя квартира? Она работает ртом. Какая у тебя квартира? 8-я, так и нахуй тебе. Я тебя не пущу, ты мне, блядь, хату разбил. Мы выходим уже. Блядь. Ну, блядь, иди, блядь, я не отправлю. Нихуя. Бля, ну на самом деле защита нормас. Ну с ней неудобно катать, капец как. Сава, иди. Нас сейчас проводят мужики, пиздец. Кто? Ну, видос чисто. Ой-ой, минская движуха. Чего завалились, блядь, мне съебать и приходить? Там не видно ничего почти. Скейтеры. А ты знаешь этого Влада Трэпбоя? Да, конечно, знаю. Трэпбойка, да? Трэпбойчика. Владик, если смотришь влог, может, ты видел его. А это самокат, я очень знал. Самокатера? Ну все, спускаемся, короче. И гоним. Он уже покатался, ему понравилось. Слушай, мы не вашу автомобиль. Даник, точка, SB, блядь. А мой, Сава, нижнее подчеркивание, офф-топ. А он Максон Клаксон. Ауф. Надо вставить, а то я вообще Инстаграм не вставляю. Подъехали на Столетово, парк уже, конечно, убитый, лужи даже есть, ни хрена себе. Бля, ну парк, конечно. Только что трясило. И чё? Только что, прям секунду назад был тут трясило. И шо? Уехал. Это он? А, снимает видосы. Просто пиарся заказать, ёпта, блядь. Да зачем? Вова, дай пойти. А, пацаны, парку реально капец уже приходит. Но она скользит хреново, да? Заеби. Долбоёб, ебал, и маму ебал, что ты делаешь? Это надо было делать, когда солнце было здесь. Это не будет, когда солнце было, это Минск. Это Сталин. Это пиздец, пост самолёт. Сука, посмотрите на фан, я думал что-то попробовать, поучиться, ни хрена не сделаешь, вообще парк капец полный. Ну здесь разгонка еще нормальная, а так фанери все уже пиздец просто приходит, поэтому катать такое себе, вон залатали жесть всю просто и все, поэтому, блин, давайте на боксе типа уберем эти лужи. Ну, и хотя бы на боксе покататься. Надо его наклонить, чтобы оно сливалось. А как? Блядь. Это камень, надо просто их выбивать. Давай, что-то на видео. На видео давай что-то. Play the block with the fiends, got some nods to my teens. If a nigga too hot, we gon' pop for his bean. I'm coming strong and they knew that. You ain't no competition, boy, don't think you wanna do that. You had that chance, but you blew that. Everybody asking who that. What the fuck going on? Someone in my circle started leaking on my song. I'ma stay 10 toes, I'ma still go strong.
car, see me gone. Me and YG up in Cali smoking GT as the bone. Shorty pulled up in the thong, I don't know what she on. If she has to spend the night, then I might give her what she want. Fuck her one time, maybe two times, if she do fine. Make it full mine, I'm in the stew, this my new grind. I'm cooking up, ain't tryna lose time. I shoot it up, don't give a fuck, ain't tryna lose mine. Gang bang, growing up, I was staying gang, staying gang. Promise I was only tryna maintain. Little GZS, BS, the gang gang. Ask about me, but they tell you how my name ring. And I know they go ahead, cause I'm up now. I'm at the point where I don't really give a fuck now. Free the gods, I'ma say it till they touch down. One day, everybody have a bust down. So I'm skating off the scene in the foreign, see me gone. Me and Wathy up in Cali smoking GT as the bone. Shorty pulled up in the thong, I don't know what she on. If she has to spend the night, then I'ma give her what she want. Fuck her one time, maybe two times, if she do fine. Making boo mine, I'm in the stew, this my new grind. I'm cooking up, ain't tryna lose time. Черепашка ниндзя. Сюда, блядь. Я Леонардо. Ты долбоёб. Я Леонардо. Ну, давай, делай. Да-да, он не сделает, потому что он пидорас. Блядь, не дезморали меня, на. Я уже настроилась. Черепашка ниндзя умеет разговаривать. Ну да. Смотри, еще вот так. Я тоже Мой
Brand new 4-5 with the R.I.P. R.I.P. In the trap all night, cause my dog don't sleep. Used to live a nightmare, I ain't had no dream. Seen a lot of niggas die, boy, what you think? If the crew ain't right, then the ship gon' sink. And a nigga ain't right from the shit I seen. When I talk about love, bitch, what you mean? Fell in love with this mud poor boy, cause I'm in a war barbarian. These niggas talking irrelevant. My pocket's better than elephant. I fell in love with the medicine. I'm sick in the head, I need medicine. Can you tell me why your shooter's hesitant? Say you come from that block, you never been. I never fought, I never been. Пацаны на предаторе. Сильные, не тот, кто сильный. А тот, кто на предаторе. Давай. Сильный не тот, кто сильный, а тот, кто на предаторе катает. Сильные, не тот, кто сильный. А тот, кто. Раз, два, три, четыре, пять. Я такой. Можно делать. Я выбросил скейт сам. Да. Корсар, смотри трюк. Бля, можно одну? Давай, давай. Быстрее, замерзают руки. Дико. Да, купил досочку Мэнсон Вуд, очень четенькая досочка. Скоро сделаю много трюков и отмечу вас в истории. И вы. Не пацаны, снимайте разойдите. Сцену курения. Сейчас поднимем кого-нибудь. Короче, мы срулились с парка, едем на метро до вокзала и домой. Кто там сидит? Встретим. Ну, короче, все, пришли, сейчас купим комплект, скейтборд. Самокатер покупает скейтборд, но не мне. Но со скейтером. Ну, не Тарасу, конечно же. Надо все-таки его показать во влоге, чтобы все видели. Кого? Комплит? Реально? Ну, так там детский вообще комплит. Ой, блин. Ну все, поблизились, короче, пик. Может там что последовать? Можно снять немного. Смотрите, Андрей купил себе новый комплит, короче. С новым комплитом будет. Когда взял большое пиво и взял маленькое пиво. Эндрю. Владик, хочешь шаурму? Тарасика уже развеселил, вообще веселый мальчик. Давай, выкидывай сюда и пошли. Владик, он не доел шаурму, можешь приехать есть. Конечно, пожалуйста. Вот, компаритик. Все, порулили.